умирали пацаны страшно, умирали пацаны просто. И не каждый был снаружи прекрасный, и не все были высокого роста. Но когда на меня смотрели эти пыльные глаза человечьи, не по птичьи, да не по овечьи, по-людски они меня грели. А я им пел рок-н-ролльные песни, говорил, все будет нормально. И я кричал им, что мы все вместе, да как-то слушалось это банально. Чем ближе к смерти, тем чище люди, чем дальше в тыл, тем жирнее генералы. Здесь я видел, что может быть будет с Москвой, Украиной, Уралом.